Подъезжаем к пляжу Чайка в городе Бердск. Приехали на еще один бердский пляж. Наверное, километрах в 5 находится от городского бердского пляжа. Называется пляж Чайка. Довольно-таки экзотично. Откуда столько бревен? Обрывчик. Ну вот этот пляж вообще пободрее, чем другие. Он прям такой для дикарей. Для людей дикарей пляж. Какой приятный звук моря. Да снимай, зачем так близко? Специально хотел меня водой обрубить. Напротив пляжа есть вот такая вот заводь для рыбаков. Вы рыбак, то можете на Чайку приезжать и ловить здесь рыбу. Здесь обрыв. Ну да, ступеньки специально сделали. И можно пойти по берегу. Берег красивый. О, что это такое? Смотрите. Первобытное, это, наверное, это. 300 лет назад. А вот и сооружение древних египтян. Здесь живут люди-дикари. И вот они даже сделали Люди-дикари. катапульту. На лицо ужасные, добрые внутри. Дорога вот эта вот. Дорога Смотри, не дикарская. было того. Что это за камень? Щебенка? Что это такое? Блять, ну воняет, пиздец. Да? Ну, это единственный минус, который здесь я пока что вижу. Покидаем вот эти бревна в воду. А? О, они передали сигнал, что мы идем и улетели. Видели? Реально. Покаркали. Ну, смотри. Посчитайте, сколько здесь птичек. Они прям от нас как будто хотят улететь. Ну, они боятся.
проблема. Да. Дай. Чайки это или кто это будет? А это еще под водой было? Что-то там говорят. Ну, ты Давай, кидай. Нам не жалко их? А что? Давай. Они еще не успели долететь, они уже... Ощущение, как будто там реально кто-то сидит. Да, я говорю, как будто вон чувак в воде сидит. Мгм. А там, кстати, это, чайка там сидит. Дошли до конца этого пляжа дикого. Здесь красиво. Вид, два вида. Здесь просто офигенные, на 10 баллов. Первый из них, вот этот лес, можно созерцать его бесконечно долго. Второй вид, это, конечно же, на море, на солнце. Очень классно. Вид на десятку. Песок. Ну, песочек так себе, на пятерочку. Вода чистая, людей нет никого. В целом, этот пляж дикий заслуживает оценки 8. Твердая 8. Здесь можно отдыхать, загорать, созерцать и жарить. Прикинь, они поймали рыбу, вот эти вот, а ворона, короче, ее пыталась съесть. Че она ушла-то? Иди сюда, кушай.
Да иди сюда. Записываю ворону, как она жрет рыбу. Они, наверное, минут 20 вокруг летали и все боялись камеру. Даже сейчас еще побаивается. Ну, пока там никого нету, мы развели костер. Как думаете, расплавится вот эта металлическая хрень? Да, я тоже вначале подумал, что вот это кора. Нет, кора это вот это, а это металл ржавый. Так что, расплавится или нет? Там, где вороны, там же и ястребы вот эти летают. Вот они. Они постоянно рядом с воронами кружатся. И такое впечатление создается, что вороны — это глаза, а ястребы — это оружие. То есть вороны указывают этим ястребам, где добыча, и ястребы эту добычу быстренько клювиком-то хватают. И потом они благодарят ворону или ворон, бросая им рыбешку. И ворона довольно неплохим гонораром сжирает всю, а может быть частично, рыбку. Что там в итоге? Не расплавилось, да? Вот, не расплавилось. Слишком твердый металл. Нет.
Огромное красивое солнце.